Всем привет! В эфире рубрика Кава подорожуя. Сегодня мы в библиотеке областной библиотеки юношества, где проходит концерт группы Контрверсия. Ребят, кто-то был вообще на концерте в библиотеке? Лично я нет, для меня это впервые, поэтому без организатора здесь не разобраться. Пойдем! Совсем недавно в обласної бібліотеки для юношества стали проводити вечора під названием Креативна среда. І в рамках цього проекту в нашій бібліотеці відбуваються різнопланові заходи. Це виступи колективів, концерти, майстер-класи та багато іншого. І тому я звертаюся до молоді. Якщо є креативна творча молодь, яка може продемонструвати свої таланти або має якісь нові ідеї. Звертайтеся до нашої бібліотеки. А сьогодні до нас завітав гурт «Контрверсії». Группа «Контерверсия» образовалась примерно три года назад. Сначала музыканты играли каверы, но вскоре нашли свой стиль и начали писать свою музыку. Группа стала известной благодаря своим патриотическим песням. Сами ребята на передовой не выступали, но активно помогали волонтерам собирать средства для военных. Это такая, ну, не полная, а вот частичная ретроспектива. То есть мы хотим и старые песни свои, э, философские, жизненные, там, лирику, и на над чем мы работали в вот последнее время. Последние полгода мы уже как бы работали над украинским репертуаром. На концерт пришла разная публика. Поинтересуемся, как им выступление группы. Мне концерт очень понравился. Замечательная группа, хороший певец. Не могу сказать, что я являюсь фанатом подобной музыки, но мне очень понравилось. Мне очень понравился концерт, адже подобные заходы, ну, они изменяют стереотипы. Концерт отбывается в библиотеке, и это классно, потому что ну, оно показывает, что библиотека стоит более современной, и что в библиотеке могут отбываться подобные заходы.

Вот так проходит концерт группы ⁇ Контрверсия ⁇ в областной библиотеке для юношества. С вами путешествовал Павел Лусик. Пока!